2 числа, в первое воскресенье августа, отмечается День железнодорожника, профессиональный праздник многих лабытнанцев. Я и мои коллеги поздравляем всех, кто с ним связан, и расскажем сегодня об одной судьбе и трудовом пути из многих. История лабытнанской ветки неразрывно связана с труженицей Татьяной Шеренковой. Большую часть своей жизни она посвятила ответственной и интересной работе на железной дороге. В канун празднования Дня железнодорожника предлагаем познакомиться с человеком, который пройденный путь длиной в более чем 3 десятилетия называет счастьем. Железная дорога длиною в жизнь, шутит про себя Татьяна Шеренкова. Хотя тогда, 30 лет назад, молодой девчонке было вовсе не до смеху. Трудовой путь она начала с должности оператора стрелочных переводов. Сегодня умное оборудование минимизировало труд на железной дороге, говорит Татьяна Ивановна. Тогда приходилось рассчитывать только на себя и свои силы. Раньше, 80-е годы, 90-е, какие зимы были, это не то, что сейчас. И проходило по 3 состава в сутки. Это все надо было обработать. Насколько понимаю, вручную. Вручную. Второй пост у нас с приема отправочный, он обрабатывался вручную. И все тяжелое, все прошло. Но была молодая, 30 лет, это было все легко и просто. Так же легко и просто эта женщина справлялась с лопатой и углем. Да-да, было время, когда Татьяна Ивановна работала железнодорожным кочегаром. Правда, ее отопительный сезон на вокзале был недолгим, всего год. После началась новая жизнь под стук колес воркутинского состава. За годы работы проводником Татьяна Шеренкова научилась не только узнавать людей, но и каждому пассажиру находить особый подход. Несколько месяцев назад Татьяна Ивановна перешла на облегченный труд. Сегодня она занимается информированием пассажиров. Уважаемый пассажир, на железнодорожном транспорте установлены определенные нормы, соответствующие правила перевозки мелких домашних. 2 августа работники российских железных дорог отмечают профессиональный праздник. Для нашей героини он станет последним в родном коллективе. 26 сентября Татьяна Шеренкова выходит на заслуженный отдых. В планах переезд в Санкт-Петербург и смена трудовой деятельности. Будет работать бабушкой 3 внуков. Но даже вдали от лабытнанской железки стук вагонных колес и гудок паровоза для нее навсегда останутся родными звуками. Светлана Киль, Дмитрий Сверид, программа «Время местное».